В останній день березня покровські можновладці вирішували питання ремонту багатостраждальної вулиці Шосейна. Нагадаємо, капітальний ремонт дороги стартував у серпні 2020 року. Тоді було знято асфальтне покриття на одній смузі ділянки дороги від моста до вулиці Маршала Москаленка. Однак після цього роботи було призупинено. Сьогодні представники міської влади, комунальних підприємств та фахівці проєктної організації виїхали на місце, аби знайти шляхи вирішення ситуації. Заказчик несет максимальную полную ответственность за то, что он заказывает. А у нас заказчик один, потом перераспределили функцию на водоканал, там тоже нет профильных специалистов. Мы тоже пока не можем в УКСе похвастаться наличием этих профильных специалистов. Но поверьте, когда вчера возник вопрос по больницам, я уже поднял 3 бригады технологов. И сегодня я подниму всех, кого знаю, кого не знаю, для того, чтобы перед тем, как я подпишу им акт выполненных работ этой проектной организации, у меня было 2-3 мнения других специалистов, кроме экспертизы. Чтобы мы здесь не стояли, не краснели. Я очень устал делать одну и ту же работу за других, переделывать. Мы не можем приступить полноценно ни к одному новому нормальному проекту. Мы еще год-полтора будем доделывать вот эти некачественные проекты. Більшість питань лунали на адресу колишнього керівника комунального підприємства «Покровськводоканал», яке виступало замовником робіт з виконання ремонту. Сняли, асфальтное покрытие, сняли 2 слоя щебня, это, по-моему, 270 миллиметров. И дальше заложили один слой, первый слой щебня. Технадзор, в связи с тем, что нет принятия решения, в связи с тем, что включение, так сказать, чернозема и грунты, которые не должны быть под основанием, оставлено было этот участок. Тож цю ділянку покинули і роботи продовжили з іншого кінця вулиці Шосейної. На ці цілі було витрачено майже 10 мільйонів гривень з бюджету. Загальна ж вартість проєкту – понад 70 мільйонів гривень. Заступник міського голови Костянтин Мілютін повідомив про необхідність коригування проєкту. Заказчиком проектно-сметной документации будет выступать теперь управление капитального строительства. На эту сессию мы будем просить перераспределить денежные средства частично на корректировку проекта. Остальные оставим на ремонт дороги. После того, как мы разделим этот проект на части, будем понимать, сколько это стоит, во-первых, итого, а во-вторых, по частям будет определена стоимость. И будем максимально быстро приступать. Примерно мы оцениваем 1,5 месяца это займет корректировка проектно-сметной документации, плюс месяц займет прохождение экспертизы. То есть если мы сессия в середине апреля, соответственно, 2,5 месяца нам нужно для того, чтобы мы понимали, сколько будет стоить и какими этапами мы можем реализовывать. Потом тендерная процедура и начинаем выполнять. І зволікати ніколи, адже місто щодня зазнає збитків, щоб підтримувати цю дорогу у проїзному стані. Периодически раз в 2 дня, либо раз в 3 дня ночью мы снимаем верхний слой и засыпаем его щебеночным раствором, чтобы дорога была проездная. Все зависит от осадков. Если идут дожди, это большие расходы. Если дождей нет, то, соответственно, нам необходимо снять немного с грейдером и назад укатать. Это в районе 5000 гривен. В месяц? Нет, это в сутки. Для аналізу та, власне, коригування проєкту було запрошено київську компанію. Константин Сергеевич пригласил нас разобраться с проектом, который есть, посмотреть и внести свои коррективы, дать смету, которую мы считаем, что после корректировки проекта какая смета должна быть на выполнение работы. При коригуванні проєкту враховуватимуть дані геологічних досліджень. Мы увидели о том, что есть здесь грунты, которые необходимо сделать дополнительное уплотнение. Стабилизировать, стабилизацию нужно пройти, уплотнение нужно сделать дополнительно. То есть проект требует корректировки. Вулиця Шосейна – одна з автомагістралей Покровська, які потребують капітального ремонту. Тут постійно спостерігається жвавий рух транспорту, тож відновлення робіт у місті чекають. Есть 3 дороги, которые являются проблемными. Это Шоссейная, улица Добропольская и улица Шмидта. Наверное, это сегодня артерия, которая соединяет север и юг области, через которую ездят все с Мариуполя в Краматорск, Светогорск и наоборот. Поэтому я считаю о том, что это одна из основных артерий не только нашего города, соединяя поселок Динзавода с микрорайонами и с центром города, а и артерия, которая соединяет 2 части нашей области.
Комісія обстежила проблемну ділянку і сподіваємося, що в найближчий час розпочнуться ремонтні роботи. І Покровськ буде зустрічати гостей та мешканців міста проїзними автошляхами, а не ямами та ухабами.